Всех приветствую на своем канале. Сегодня мы будем обслуживать Opel Kadett C16NZ, но мы конкретно будем касаться именно признаков, по которым можно определить смело, что дверные петли, то есть на дверях, неисправны. Это касается любого автомобиля, то есть так же само они грохотят во всех автомобилях, если выходят уже со строя, вытираются там посадочные места. То есть я хотел на примере Кадетта показать, как это все выглядит. Значит, в первую очередь, как можно просто определить для себя провисание двери, то есть дверных петель, это взять вот таким вот образом приблизительно и пошатать. Во-первых, идет шатание и есть соответствующий стук. Вот. Это говорит о том, что уже дверные петли в неисправном состоянии, то есть будет грохот и соответственно дверка будет просаживаться. На задней я тоже хочу показать. То есть вот это вот называется уже люфт дверных петель. Значит, это касается, повторюсь, любых автомобилей. То есть хочу сразу сказать, провисание это одно. То есть если дверка просто просела, ты ее на замке взял, закрыл и все, то есть ты едешь спокойно дальше, комфортабельно, то следующий этап получается провисание и разбивание этих дверных петель. То есть получается, создается такой именно конкретно звук при езде. То есть когда едешь по неровной дороге, то есть я хотел показать приблизительно вот такой вот звук. То есть это слышно в салоне при езде. То есть вот такое приблизительно грохотание железное. То есть это уже говорит о том, что дверка полностью по факту изношена и создает просто нереальный дискомфорт. То есть могу сказать одно. Если едешь за рулем и стук слышен в районе области, получается, приборной панели, вот здесь в районе, то есть если прислушиваться при езде, то стучит именно где-то приблизительно спереди у тебя, возле зеркала, то это сразу можно сказать, что это водительская дверка. Таким же образом можно определить и пассажирскую переднюю дверку. И если вы едете, допустим, и у вас стук идет конкретно в районе уха, если вы на водительском сиденье, то это конкретно грохочет задняя дверка. Также можно сказать и про пассажирскую, потому как можно много искать и потратить кучу времени для того, чтобы определить, где оно грохочет. Вроде бы дверки все закрыты, все в порядке, но грохот идет нереальный. Начинается там предположение то, но это неправда. То есть получается по факту это всего лишь дверная петля. То есть вот этим вот самым характерным признаком я хотел поделиться и поставить акцент. Ну а всем, кому это было видео интересным, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока!